Это все кулочки интересовал и Добужинский, которого я очень люблю. Это лучший художник современности, уже прошедший. И э, он любил эту кривость изгороди и э, кулочек. Такую кривизну, неизбежную нашу кривизну этом есть смысл и вот в этих пейзажах я вижу что тоже она наблюдена я расскажу немного об этих объектах которые я бы хотел видеть в екатеринбурге больше их потому что по моему их вообще нет город екатеринбург он смотрит вверх но на это у нас есть свое лекарство это мой друг йоханнес мундингер из берлина которые рисуют на вот такие, я обнаружил вот на этих небоскребах ваших новых, например, на Беленке с какой-то стороны. Есть площадки сверху, даже с удобным совершенно. И пространством примерно высотой в 3 метра, которое можно зарисовать знакомыми с детства каждому екатеринбуржцами цу картинами. Например, елками, пихтами и Белинским, который читает книжку в таких условиях. Или другими сюжетами. Вот это наша конституция, которую мы написали с президентом, и она сейчас на 16 языках вывершена. Это дорогостоящий процесс, каждая доска стоит 5000 литров. Оплачивают посольство главного образа этих стран. И это стало, так сказать, они так это думали, это что-то такое. Но теперь это как, как бы поощряется, каждый хочет язык занять свое место на этой стене.